дорогие друзья, мы очередной раз встречаем нашего дорогого Артура Алипулатова от очередных соревнований, которые проходило в Украине. Он стал сегодня у нас чемпионом мира по смешанным единоборствам, это ММА, и там же выступал на Кубке мира по шут-боксингу и сандак-кунг-фу, где тоже занял первые места. Давайте все вместе поздравим. Сегодня опять отрадно нашего неоднократного чемпиона мира, нашего Артура Алипулатова, поздравить. Нас он каждый год радует, только чемпионом он приезжает. Хотим пожелать ему крепкого здоровья, успехов в жизни, в труде от администрации Кировского района. Тоже хотим поздравить его, чтобы он достигал еще лучше больших успехов. Это действительно большой пример нашему подрастающему поколению. Только вот с таких ребят надо брать хороший пример. Еще раз от всей души поздравляем. Ну что, господин, хочу сказать признательное слово администрации города Махачкалы за то, что оказывают всемирную помощь в развитии спорта образовательного уровня в нашем городе. Значит, здесь очень прекрасно было сказано, хороших в адрес юных спортсменов подрастающего поколения. Хотел бы сказать, чтобы примером подражания, чтобы были вот такие вот дети в нашем Дагестане. Вот здесь, значит, нашему Дагестану мира процветания через содержательный труд. Спасибо. Я классная руководительница бывшая Артура. Он учился у меня с 5 класса. И, конечно, уже тогда можно было понять, каким станет он человеком. Человек, который всегда добивался своего, у которого есть сила воли. Я рада, что сегодня еще раз мы восхищаемся его победой. Артур, тебе удачи во всем, во всех достижениях. И пускай только такие прекрасные дни озарят весь твой жизненный путь. Спасибо тебе. Со всем поздравлением. Очень рад и горд, что наш племянник, наш братишка представлял нашу республику, наш любимый Дагестан на мировых аренах. Считаю, что это достойный сын нашего любимого Дагестана, представлял все наши национальности. Пожелаю ему всего самого наилучшего, чтобы он дальше продолжал достигать мировые арены. Магомед, я тебе желаю большой баркала от всего дагестанского народа, что воспитали такого прекрасного сына. Дай Бог вам здоровья, вашей семье, вашей близких. Баркала, Артур, здорово тебе, Владимир. Артур, Владимир, я тебя еще раз поздравляю от всех дагестанцев. От всего нашего народа. Мы рады, что у нас есть такие ребята, такие спортсмены, которые на мировых аренах достигают определенных целей, привозят нам золото в нашу республику. Спасибо. Как провел встречу? Скажите, пожалуйста. Чемпионат мира проходил в городе Ялта 6 по 10 число. В нем принимали участие бойцы из 36 стран, 8 версий. Я выступал в 3 версиях. К сожалению, что пришлось мне в финальном бою по версии ММА. До этого я выступал 15 сентября по весне, у меня был профессиональный бой. До этого... Дагестане кто-нибудь были? Да, в финале ситуации с нашим земляком, дагестанцем. Тяжелый бой был у меня. Первый раунд, такой раунд оказался. В концовке, во втором раунде я сумел выиграть его досрочно. А дальнейшие какие планы? Будем готовиться к предстоящему бою, который будет проходить в городе Киев. Финал Кубка Украины по Pro-UFC. Там у меня будет супербой с белорусским бойцом. А будем готовиться. Человека с ним встречался? Нет, я с ним не встречался, но боец известный. А Ромеро что там в Германии? А Ромеро, он отпал уже. Ага. Удачи, удачи. Спасибо. Round one.
de erste Runde die Wortecke, Arthur Alibulato. Вопрос задан уже. Ну, Артур Алибулатов, это воспитанник спортивного клуба УШУ «Аманат». Мне очень приятно, что именно с этого клуба, воспитанник этого клуба стал победителем таких престижных соревнований. Хотя клуб специализируется на УШУ Саньда в основном, но его воспитанники долгие годы уже выступают в разных видах единоборств, и рукопашный бой, армейский рукопашный бой, комплексные единоборства, по версии драка они выступают. И сейчас вот в республике еще больше молодежи тянется к смешанным единоборствам. Ну вот наш Артур Алибулатов, он проявил себя и в этом направлении. В трех видах, трех версиях смешанных единоборств он стал победителем Ялты. Вот последние его успехи. Это очень нас радует. Вообще про Артура, его семью, у него есть младший брат Азамат, с отцом я знаком. Могу сказать, что это очень трудолюбивые люди, очень воспитанные, сдержанные. Мне довелось быть даже в Ленинкенте на выпускном школьном мероприятии. Мне было приятно, что его хвалили как и ученика, как его детей Магомеда хвалят как трудолюбивых, воспитанных детей. Наша цель сегодня воспитать именно граждан нашей Родины, граждан страны, которые могли бы проявить себя не только как спортсмены, но и просто как воспитанные, порядочные люди. Именно эти слова я могу сказать про Артура Алибулатова. Ну, хотелось бы подчеркнуть роль его тренера Абдулы Магомедова, моего личного ученика. Мне очень приятно, что он продолжает те традиции, которые мы с первым поколением воспитанников этого клуба закладывали в 1993 году. В то время сам Абдулла пришел молодым человеком и вот вырос до чемпиона Европы, победителя профессиональных поединков по версии драка, чемпион России он по этой версии был в свое время. И сейчас один из ведущих тренеров республики по УШУ Саньда. Хочу пожелать клубу, самому Артуру, всем его товарищам по клубу. Совсем недавно Исмаил Алиев стал серебряным призером чемпионата мира по УШУ Саньда. Так что в этом клубе есть хорошие традиции. И Артур, конечно же, вырос такого спортсмена благодаря своим товарищам по команде, по клубу. Хочу всем им пожелать успехов в спорте, чтобы они добились в жизни не только спортивных успехов, но и состоялись как граждане. Алибулатов уже несколько лет выступает на большом ринге. Я смотрел его бои на чемпионате России, в городе Аксай, а также чемпионат мира. Там с итальянцем он дрался. И вот несколько боев посмотрел.
Что я могу сказать? Парень перспективный, очень уже утвердившийся на большом ринге, с ним уже считаются бойцы мирового уровня. Отличается прямым характером. В бою видно, что не ждет каких-то подачек от противника, а сам ищет пути наступления, атакующий, жесткий стиль. Вот. И видно, что парень хочет добиться высшего результата, не останавливаться на достигнутом. Все его болельщики, все дагестанцы, кто знает, кто видел, как он берется, мы желаем ему хороших, больших успехов, результатов на этом поприще, чтобы он достиг первой величины. И кто знает, может, включат Ушу Санда еще на Олимпиаду, программу Олимпийских игр. И там еще мы его увидим, как он поднимается на высшую ступень. Мы все ему этого желаем, с его характером, с его волей к победе и выносливостью, которая хватает на весь бой. Я думаю, что он этого достигнет, и мы будем этого ждать. В данный момент сам вы чем занимаетесь? Тренируете ребят? Я тренирую молодых ребят в районе себя в спортклубе «Олимп». Также здесь, в Махачкале, я тренирую в Бузаевской школе имени Бузая Ибрагимова. Можно сказать, не тренирую, а помогаю тренировать. Я там инструктор по боксу. По боксу, да, вот так называется. Также у меня еще другая работа спортивная есть. Понемногу везде занят. Удачи вам. Спасибо вам. На третьей минуте раунда техническим нокаутом победу одержал представитель клуба «Мангуст» Одесса Артур Алибулатов! Семью Алибулатовых я знаю еще с 2000-х годов. В то время я работал начальником управления сельского хозяйства города Махачкалы. И случайно ко мне зашел молодой парень с просьбой поддержать его идеи по развитию
фермерского хозяйства. Я, естественно, нашел возможность, поехал, посмотрел, чем он занимается, и обратился официальным письмом в администрацию города Махачкалы об оказании ему финансовой поддержки в виде бюджетного или другого кредита. Естественно, сразу люди, которые курировали экономический блок, отвергли все инициативы. Потом я вынужден был зайти к Саиду Джапаровичу Амирову. И Саид Джапарович без никаких дополнительных вопросов сказал, возможно, мы поддержим. После этого я бывал еще несколько раз в этом хозяйстве. Я близко, хорошо знаю его семью, его детей. Мы подружились и с семьями. Естественно, в такой трудовой семье и дети стали очень трудолюбивыми. Они не только отличались своим трудолюбием, но и они большую работу сделали в области спорта. Они все, по-моему, имеют определенные титулы. Один из них даже стал чемпионом. И сегодня тоже они тренируются, занимаются. Очень спаянная, хорошая, примерная дагестанская семья. И я даже благодарен судьбе, что я встретил в жизни такого трудолюбивого человека, как Магомед Алибулатов. И сегодня, по-моему, у него очень большие планы и задачи он поставил перед собой. Я хочу пожелать ему, его семье, его детям дальнейших и спортивных, и трудовых успехов, чтобы они всегда находились в числе людей, востребованных и примерных для дагестанцев. Абдулла, вы являетесь одним из лучших тренеров по ушу Самдар Республики Дагестан. У вас есть и чемпионы Европы, и чемпионы России, и мира есть. А что вы можете сказать о Артуре Алибулатове, ученике свой? Артур Алибулатов — это молодой, перспективный, 20-летний парень, на которого я ставлю возлагаю большие надежды, что он будет чемпионом мира, чемпионом Европы. Хотя он и так по многим видам спорта стал чемпионом Европы и мира. Вот последние Ялты, комментируй, пожалуйста, в Ялте он достаточно зрелищно, уверенно все бои, 8 боев провел, все бои уверенно, досрочно, некоторые досрочно бои выиграл с болевыми, с добиваниями, по очкам, все уверенно, всем болельщикам понравился, показал яркие, красивые бои. Сейчас какие у вас планы? 12 числа, 12 ноября у него состоится бой с тоже не менее именитым спортсменом из Белоруссии по боям без правил. Готовимся туда.
волей судьбы получилось потихоньку в 96-х годах, уже потихоньку перешла боевой раздел Ушу Санда. Когда группу уже организовали, начал тренироваться в школе высшего спортивного мастерства имени Али Алиева, где директором был Нажбудин Абдуллабеков на площади Ленина. И вот набрал группу. Одна из групп уже пошли ребята, когда молодые ребята, и наш Алибулатов. Артур, Азамат, отец привел их маленьким за ручку, и ребята выдвинулись. Наверное, были ребята до этого, только старое поколение. Баркалай Каримул, ученики мои, которые Гаджи Магди, Дайтбек Гаджи, Амара Магомед, Рамазан, Ахада Мурат. И вот плеяда молодых уже потихоньку Артур, Азамат. И вот вижу, уже ребята пошли и работу приносит успех. Успех не только мне, как тренеру, а успех и второму тренеру Абдуллаеву, Абдулле, который у него сейчас тренируется, дальше продолжает тренироваться. Успех его родителям, Магомеду, его тухому, ему роду. И поэтому, где бы ни находились, мы гордимся нашими ребятами. Чувствуется, что восточный рыболовство развиваться начал больше, уже все виды восточного рыболовства уже начали аккумулироваться в Дагестане. И ребята начали показывать успех. И этим мы благодарны. Благодарны тем, которые нам дали наши предки. Я хочу сказать, тот Яхламус и духовное наследие, которое нам дали предки, она у нас в сердцах лежит и будет продолжаться. Как бы что ни знаю уже давно, где-то, наверное, больше 5 лет. Очень одаренный и талантливый парень, пахарь тоже. В свое время его старший брат Азамат выступал тоже неплохо, был призером Дагестана и победителем первенства Дагестана. Артур среди братьев действительно, как говорится, выстрелил неплохо, и в данный момент он является уже
призером чемпионата России среди взрослых, призером первенства мира по ушу саньда. Также выигрывал чемпионат мира по киджитсу в Украине. И вот стоит отметить, что недавно он боксировал в Санкт-Петербурге. Был турнир Олимпиада боевых искусств, на которую я тоже забирал команду и уверенно выиграл в 2 видах на 90 килограмм. А так, я думаю, у парня хорошее будущее. Очень рад за него, что когда услышал, что ему подарили машину. И тем более радует, что парень не зазнался, когда получил такой подарок. Молодой перспективный парень, я думаю, у него есть хорошее будущее. Рад за него, за его отца, который беспокоится за его родственников, тренера. И хочется пожелать ему всего наилучшего и пусть не останавливается на достигнутом. Как провел встречу, скажите, пожалуйста. Чемпионат мира проходил в городе Ялта 6 по 10 число. В нем принимали участие бойцы из 36 стран, 8 версий. Я выступал в 3 версиях. К сожалению, что пришлось мне в финальном бою по версии ММА. До этого я выступал 15 сентября по UFC, у меня был профессиональный бой. До этого... В Дагестане кто-нибудь были? Да, в финале встретился с нашим земляком, дагестанцем. Тяжелый бой был у меня. Первый раунд, такой раунд оказался в конце. В концовке, во 2-м раунде я сумел выиграть его досрочно. А дальнейшие какие планы? Будем готовиться к предстоящему бою, который будет проходить в городе Киев. Финал Кубка Украины по Pro-UFC. Там у меня будет супербой с белорусским бойцом. А будем готовиться. Человека с ним встречался? Нет, я с ним не встречался, но боец известный. А Ромеро что там в Германии? А Ромеро он отпал уже. Ага. Удачи, удачи. Спасибо. Round 1.
Артур Алибулатов уже несколько лет выступает на большом ринге. Я смотрел его бои на чемпионате России, в городе Аксай, а также чемпионат мира. Там с итальянцем он дрался. И вот несколько боев посмотрел. Что я могу сказать? Парень перспективный, очень уже утвердившийся на большом ринге. С ним уже считаются бойцы мирового уровня. Отличается упрямым характером. В бою видно, что не ждет каких-то подачек от противника, а сам ищет пути наступления, атакующий, жесткий стиль. Вот. И видно, что парень хочет добиться высшего результата, не останавливаться на достигнутом. Ну, все его болельщики, все дагестанцы, кто знает, кто видел, как он дерется, мы желаем ему хороших, больших успехов, результатов на этом поприще, чтобы он достиг. Опять отрадно нашего неоднократно чемпиона мира, нашего Артура Алибулатова, поздравить. Нас он каждый год радует, только чемпионом он приезжает. Хотим пожелать ему крепкого здоровья, успехов в жизни, в труде. От администрации Кировского района тоже хотим поздравить его, чтобы он достигал еще лучше больших успехов. Это действительно большой пример нашему подрастающему поколению. Только вот с таких ребят надо брать хороший пример. Еще раз от всей души поздравляю. Ну что, господин, хочу сказать признательное слово администрации города Махачкалы за то, что оказывают всемирную помощь в развитии спорта образовательного уровня в нашем городе. Значит, здесь очень прекрасно было сказано, хороших в адрес юных спортсменов подрастающего поколения. Хотел бы сказать, чтобы примером подражания, чтобы были вот такие вот дети в нашем Дагестане. Вот совет, значит, нашему Дагестану мира процветания через созидательный труд. Спасибо. Я классная руководительница бывшая Артура. Он учился у меня с 5 класса. И, конечно, уже тогда можно было понять, каким станет он человеком. Человек, который всегда добивался своего, у которого есть сила воли. Я рада, что сегодня еще раз мы восхищаемся его победой. Артур, тебе удачи во всем, во всех достижениях. И пускай только такие прекрасные дни озарят весь твой жизненный путь. Спасибо тебе большое. Со всем поздравлением. Очень рад и горд, что наш племянник, наш братишка представлял нашу республику, наш любимый Дагестан на мировую арену. Считаю, что это достойный сын нашего любимого Дагестана, представлял все наши национальности. Пожелаю ему всего самого наилучшего, чтобы он дальше продолжал достигать мировые арены. Магомед, я тебе желаю большой баркала от всего дагестанского народа, что воспитали такого прекрасного сына. Дай Бог вам здоровья, вашей семье, вашей близких. Баркала, Артур. Здоровья, Артур, братишка, я тебе еще раз поздравляю. От всех дагестанцев, от всего нашего народа. Мы рады, что у нас есть такие ребята, такие спортсмены, которые на мировых аренах достигают определенных целей, привозят нам золото в нашу республику. Спасибо.
что, дорогие друзья, мы очередной раз встречаем нашего дорогого Артура Алипулатова от очередных соревнований, которые проходило в Украине. Он стал сегодня у нас чемпионом мира по смешанным единоборствам, это ММА, и там же выступал на Кубке мира по шут-боксингу и санда-кунг-фу, где тоже занял первые места. Давайте все вместе поздравим. Вопрос задан уже. Ну, Артур Алибулатов, это воспитанник спортивного клуба УШУ «Аманат». Мне очень приятно, что именно с этого клуба, воспитанник этого клуба стал победителем таких престижных соревнований. Хотя клуб специализируется на УШУ Санда в основном, но его воспитанники долгие годы уже выступают в разных видах единоборств, и рукопашный бой, армейский рукопашный бой, комплексные единоборства, по версии драка они выступают. И сейчас вот в республике все больше молодежи тянется к смешанным единоборствам. Ну вот наш Артур Алибулатов, он проявил себя и в этом направлении. В трех видах, трех версиях смешанных единоборств он стал победителем в Ялте. Вот последние его успехи. Это очень нас радует. Вообще про Артура, его семью, у него есть младший брат Азамат, с отцом я знаком. Могу сказать, что это очень трудолюбивые люди, очень воспитанные, сдержанные. Мне довелось быть даже в Ленинкенте на выпускном школьном мероприятии. Мне было приятно, что его хвалили как и ученика, как его детей Магомеда хвалят как трудолюбивых, воспитанных детей. Наша цель сегодня воспитать именно граждан нашей Родины, граждан страны, которые могли бы проявить себя не только как спортсмены, но и просто как воспитанные, порядочные люди. Именно эти слова я могу сказать про Артура Алибулатова. Ну, хотелось бы подчеркнуть роль его тренера Абдуллы Магомедова, моего личного ученика. Мне очень приятно, что он продолжает те традиции, которые мы с первым поколением воспитанников этого клуба закладывали в 1993 году. В то время сам Абдулла пришел молодым человеком и вот вырос до чемпиона Европы, победителя профессиональных поединков по версии драка, чемпион России он по этой версии был в свое время. И сейчас один из ведущих тренеров республики по УШУ Санда. Хочу пожелать клубу, самому Артуру, всем его товарищам по клубу. Совсем недавно Исмаил Алиев стал серебряным призером чемпионата мира по УШУ Санда. Так что в этом клубе есть хорошие традиции. И Артур, конечно же, вырос такого спортсмена благодаря своим товарищам по команде, по клубу. Хочу всем им пожелать успехов в спорте, чтобы они добились в жизни не только спортивных успехов, но и состоялись как граждане.